Короче, проблема, форт не запускается. Иммобилайзер не видит. Включай зажигание. Он замигал, все, на ключ. Ну-ка, на ключ попробуй. Не реагирует. Да. А вот решение проблемы. Выключай. Убирай. Телефон вот здесь висит. Убираем телефон в сторону. Включаем зажигание. Все, иммобилайзер считался. Запускай. Запустился. Вот так бывает. Форд Экоспорт 15-й год, блядь. Форд Экоспорт. Чехлы с Алиэкспресс убивают иммобилайзер.